Всем хай. Не надо, только не спрыгнуть сюда. И мы будем играть в Гаррис... Ой, не Гаррис Мод, а в Left 4 Dead. Здесь зажигательные! Вот. Здесь бродит жокей. Не Патриков мало. Что? Начнем. Бля. Сейчас я похожу. Мило! Стреляйте! Я до смерти! Мистер Бедрик, убей его. Мне нужна помощь. Успокойся. С тобой все будет в порядке. Я видал это. Мистер Бедрик, иди сюда. Ладно. Спасибо. Для этого-то я и здесь. Подождите, пока я... У меня на столе жокей! Окей. Бля. Не пиздись, Спасибо! Никаких проблем, тренер. Вооружаюсь зажигательными. Вот и я про то же. У меня нет оружия. Здесь... Граната! Куда мы идем? А, вот сюда. Там этот курильщик. Вот это место. Где фиг делать еще? Охотник! Ну, да. Надо мочить. Заряжаю. На тебе. Блин. Тут здоровая пушка. Пулемет. Кажется, я ошибся. Слизь! Залезайте в слизи! Помощь! Так. Кто-нибудь собирается мне помочь? Эй, сюда! Тут лежит оружие! Земли какой беспомощный. Ну да, вот это вот земля, которая просто свечит, да, ну это так не смотри, какие они беспомощные просто. Смотри. Они ничего сделать не могут. Здесь забраться тоже не могут, в принципе. Я сам не справлюсь, помогите! Дай тебя. Все. Мне нужна помощь! Ну, все, поможем. Подойдите уже и помогите мне! И что Ладно, я ты подумал? заколебался. Это будет круто вот так висеть. Дай-ка я лучше тебе помогу. Спасибо. Легко. Бежим. Так, Давай вниз спускайтесь, у меня 4 патрона осталось. какой-то фига. Нельзя, А вот и лазерные прицелы. Я могу купить себе... Он когда сюда упал, то везде так где упал. Я пойду там на карте. Не знаю, вы потому что он спрыгнул, почти снится. Но он же можно спасти. А какой серьезный? Ладно. Ты вообще смотришь, куда стреляет? Черт, вот что надо было преподавать. Сюда. Вот пушки. Ага. Не стреляй в меня. Не уходите. Не знаю, кто правильно. Ты что, серьезно? Уходить отсюда. Ой. Ты с чем я выступил? Не знаю, Ах ты нет. если просто выше не упал. Машина упала, не туда все.
помощь. Там не валяешься, а если выжили, просто по лесау начали ходить. Даже не думайте бросить меня здесь! Мне нужна помощь! Сейчас поднимешь. And you saw all this shooting and running around. I feel like that. Конечно, Ник. Thanks, my brother! Может не сдохнуть просто, ребята, вот здесь поживем, вас будет 5. Стой, Бебра, иди сюда. Ладно, Отойди. мы непременно Иди сюда. прорвемся. Давайте я умру, тебе будет 50 хп, короче, давай. Отойдите, пацаны, отойдите. Я только смогу одного. Эй, я не могу встать! Кто-нибудь мне поможет? Здесь есть аптечка. А, ну ладно, у нас даже аптечка есть. Сильно откровенен. В следующий раз осторожно тебя последний. Спасибо, за мной должок. Здесь же серый экран, да? Да. Вот, все хорошо. Если что, я буду писать хп, а ты должен брать. Хорош стрелять в меня. Мне полечу из этого череп, которого просто... цифры, ну, буквы, короче, просто. Можешь не сдохнуть, кстати, можешь в этой хрени сдохнуть. Можешь в этой зеленой хрени сдохнуть, я могу полечить. Come on. Let's get you back up. Хотя он уже пропал. Живо внутрь. Простите, парни, но быстрее я идти не могу. Степ. Аптечку берите. Погодите секунду, я подлечусь. Аптечку берите. Лечусь! Ну вот, теперь Вот еще одну совсем аптечку другое здесь дело. запасну. Не дури. Очень хорошо. Мы нашли дробовик. Все, вы готовы? Можно Поспали. закрыть эту дверь? О, да, все идет отлично. Еху! Ну, в принципе, мне очень понравилось. Если хотите еще, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Вот.